Есть? Так, сейчас погоди. Надо же... Если это тут люди. Ну ладно, что дальше. Ахтубина пописать отличное место. Да, тут место вообще. Еще не перед Нормаз. Все отлично. Так, теперь Сири подержи руль, сейчас я поставлю другой коммутатор. Нет, ты держи, бы он тяжелый, зараза. Е сейчас мы поставим другой коммутатор. Подивимся. Toot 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 toot. На, на мотоблоке люди поехали. самое главное, можно по, травику травиху походить босиком. Потому что на мытнице обычно либо песок, либо асфальт. А тут можно по земле походить. в данном месте, в данную секунду. Я имею в виду, что, например, вот на бочке, ну там пляж еще там, там обрыв, ты же на обрыв не полезешь, там люди уже часть не сектора. Ну, а тут есть моменты, где можно и на земле побудьте покупаться. А зараз покажу тобі вкнув. Не покажу, а просто це як коли мотоцикл обкатував, приїжджав, приїжджав. Зараз, зараз, зараз. Нічого особливого, ну, я ти зараз е покажу... Так, секунду, щоб не впала собака. У меня уже упал, блин. Ножку завернуло. О, так. Пойдем. А скажите, пожалуйста, лимонад можно? Ну в бутылке. А что, а не то разливну? Да, Та, так, в бутылках мы можем еще в Черкасах купить. Я думал, вот все. позже. Так, а что, давай возьмем бутылки, Какая разница? Или у вас, вы имеете ввиду, как пиво? Вот в бутылках. Да, стеклянное. Стекло. Да, да я возьму. Давай? Да. А цей, ну, вот А, це, а скинь пожалуйста, а типа флинт сухариков такого нема? Мы не ну, Мы сегодня просто открыли, Тут пацаны пришли. Думаю, пацаны, пацаны... а, дети, дети, а? Ну, пацаны, кто, в смысле? Нет, взрослые. Две, да? Взрослые? Кас, да. Касси. И такого тоже, типа, и чипси у вас нема, да? Но хорошо, хорошо ну, тогда... Тогда Они кишу Молодец, Мур, ты видишь, я сейчас занята. Так. Оксана, дай мой кошелек. <реклама> А где он? В нижней там работает.